1945 годов, а также
жертвам всех войн за свободу и независимость России. Помяни нас, Россия, в декабрьскую стужу. Перед тем, как сойдешься за праздничный стол, вспомни тех, кто присяги тебе не нарушил, кто берег тебя вечно и в вечность ушел. Помяни нас, осыпанных пеплом и пылью, пулеметами врезанных стальную треть. Запиши наших соотечественников, оставив страшный след практически в каждой нашей семье. В этот
как и в День Победы, мстим тем, кто не вернулся с поля сражений, кто отдал жизнь за нашу свободу и независимость нашей Родины. Мы даем дань памяти тем, кто замучен в концлагерях, кто навсегда остался в блокадном Ленинграде, кто погиб от ран в госпиталях. Мы гордимся мужеством и героизмом, стойкостью российских солдат и офицеров, самоотверженностью тружеников тыла. Сегодня, в День памяти и скорби, мы зажигаем свечи, склоняем головы перед самоотверженностью военного поколения. Наш долг – хранить память об этом подвиге, уважение, стойкости, мужеству, безответной любви к своему отечеству и передать это следующему поколению. Слово предоставляется Гусевой Маргарите Николаевне, начальнику отдела координации социальной сферы Вическом муниципальном. Добрый день, уважаемые жители района. Сегодня мы вспоминаем одну из самых скорбных и трагических дат нашей истории. 22 июня 1941 года началась Великая Отечественная война. Много бед и страданий принесла она нашему народу, унеся миллионы жизней. Спустя десятилетия мы скорбим и отдаем дань безмерного уважения и памяти тем, кто прошел все тяготы и лишения Великой Отечественной войны, кто умирал, но не сдавался, кто совершил воинский и трудовой подвиг ради мирного будущего своих потомков. Годы все дальше и дальше отдаляют нас от тех драматических дней, но память о защитниках Родины, отдавших свою жизнь за свободу и независимость, будет жить в наших сердцах вечно. Наш святой долг – хранить эту память о великом подвиге нашего народа, чтить его как историю доблести, высокого патриотизма и силы духа. Мы в неоплатном долгу перед всеми, кто ценой своей жизни отстоял свободу и независимость нашей Родины. Желаю всем жителям здоровья, семейного счастья, благополучия, добра и мирного неба над головой. Преклоняясь пред мужеством наших дедов и отцов, гордясь ими, мы не вправе забывать, какой ценой завоевано наше право на труд, на мирную жизнь, на счастье. Погнали матерей. И я, может, заставили. А сами они стояли кучка дикарей и хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Шумел осенний лес. Казалось, что сейчас он обезумел. Гневно бушевала его листва, сгущалась мгла вокруг. Я слышала, как мощный дуб свалился друг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг, прижались к матерям, цепляясь за подолы, и выстрела раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья еще не старой женщины. Она смотрела, ужаса полна. Как не лишиться ей рассудка? Все понял, понял все, малютка. Спрячь, мамочка, меня, не надо умирать. Он плачет и как лист сдержать не может дрожи. Дитя, что ей всего дороже? Двумя руками подняла ребенка мать, прижала к сердцу, против дула прямо. Я, мама, жить хочу, не надо, мама, пусти меня, пусти, чего ты ждешь? И хочет вырваться из рук ребенок, и страшен плач, и голос тонок,
и в сердце он вонзается, как нож. Терпи, мой сын, терпи. Сейчас не будет больно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. И он закрыл глаза. И залила кровь по шее лентой красной извиваясь. Две жизни на земь падали, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез горячих и горючих. Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет цвела для нас. Но видела ли ты хотя бы раз такой позор и варварство такое? Земля моя, враги тебе грозят, но подними великой правды знамя, омой его земли кровавыми слезами, и пусть его лучи пронзят, пусть уничтожат тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей. Звучит, звучит бессмертный песнь.
Прикасаемся руками.
сейчас. Вам кажется, что с неба смотрят звезды, а это мы с небес глядим на вас. Мы вовсе не тени безмолвные, мы ветер и крик журавлей. Погибшие в небе за родину становится небом над темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темную ночь разделяет любимая нас, и тревожная черная степь пролегла между нами. Верю в тебя, в дорогую подругу мою. Эта вера от пули меня темной ночью хранила. Радостно мне, я спокоен в смертельном бою, знаю, встретишь с любовью меня, чтоб со мной не случилось. Смерть не страшна, с ней не раз мы встречались в степи, вот и опять надо мною она. Ты меня ждешь, и у детской кроватки не спишь, и поэтому знаю, со мной ничего не случится, и поэтому знаю, со мной ничего не случится. Всегда сохраним благодарную память о тех, кто защитил нас, кто спас от фашизма, кто принес мир народам. Мы учимся у них стойкости и верности нашей Родине. Никогда не погаснет в наших сердцах свет победы и вечный огонь памяти. Отдавая дань памяти погибшим героям, прошу возложить цветы к обелиску. Thank you.
Эта война была одним из тяжелых испытаний, которые с честью выдержала наша страна. Никогда не забудется подвиг солдата. Никогда не забудется подвиг тружника, ковавшего победу в тылу. Наш долг – хранить об этом память. Искренняя благодарность всем пришедшим сегодня. Счастья вам, крепкого здоровья и мирного неба над головой. Митинг, посвященный Дню памяти и скорби, разрешите считать оконченным.